Привет, я Кристина, и сегодня я хочу показать мою десятую часть моих вещей Винкс. Я в магазине купила себе такие вот четыре шипучки Винкс в форме сердечка. У меня всего их четыре, очень мало там. Я видела еще были такие вот Винкс только стекной еще. А у меня вот есть Блум. Розовенькая, такая вот с клубничкой. Вот. Сейчас я вам покажу. Вот, что мне здесь попалось. Где попался такой стикер Слейла с Беливиксом? в цветочке. Вот эти шипучки. С вкусом клубнички. С блум вот со вкусом клубнички. Вот. Такая блум. Вот стала пиливикси. У нее с апельсином. Тут еще их много, я их еще не все съела. Просто с блуми купила вчера, а вот стала и флори и лейла и купила уже сегодня. Подождите секундочку. Ну вот. Стала. Такая. Это такие татушки. Теперь попробую засунуть. Хотя это будет сложнее. Вот, есть. стало. У флоры тоже беливикс. У нее с вишней шипучки. Ее бумажечка. Не знаю. Очень жалко, потому что здесь у флоры тоже. Вот смотрите, сейчас покажу. Подождите из Тоже попалась Лейла Вот А здесь Лейла такая У нее кока-кола С вкусом С кока Здесь мне буквально повезло, потому что здесь мне попалось вот что: Срокси, Беливикси. Это вообще не ее, ну, это вообще били, не Беливикс, но первое превращение, короче. Подожди секундочку, просто я тут все слаживаю. Ну вот. Я хочу сохранить их вот так вот целыми, поэтому еще эти вот маски. Я буду снимать еще одиннадцатую часть. Думаю уже про шипучку так Ну пока только такие. У меня есть еще раз повторю: блум стала, флора и лейла. клубничка, апельсинчик, вишенка и кока-кола. Вот. Так, наверное, с лимоном, наверное, я так думаю. Ладно, скоро скорой встречи. Пока.